Друзья, рад всех приветствовать. В общем, тема какая? Приобрел вот такой вот, посмотрите, котелок советский. Очень хороший, толстостенный. Такие сейчас тяжело найти на барахолочке. Да, символическую цену в 500 рублей. Вот, значит, что? Сварил под него вот такую треногу. Из десятки арматуры. Тут гайки пришпандорил. Вот. Котелок был без ручки. Пришпандорил сюда вот такие цепи карабинные. Ну все, будем пробовать. Варить уху и все такое. Крышка, кстати, тоже толстостенная, не такая тоненькая, как обычно. В общем, вот такой вот аппарат. Теперь нужна нам только рыба. Ну как рыбалочка, рыбаки? Отлично. Щучка, окуньки и красноперочка. Ох, котелочек-то хорошо варит.